Перед началом этого видео хочу порекомендовать еще один канал анекдотов «Юра и Юра». На этом канале еще есть полезные советы. Ссылка в описании. В детстве все мечтал побывать на даче зимой. И вот на майские праздники моя мечта сбылась. А почему твоя жена так плохо водит машину? Потому что к метле привыкла. Я вот хочу вынести во двор удлинитель, комбик, гитару, шапку и себя и зарабатывать деньги. Минута тишины, рубль. А кто это здесь? Девушка, если вы хотите, чтобы ваш муж хвалил вас за то, что тратите много денег, то вам следует выходить замуж за вашего монетчика. Ха-ха-ха-ха-ха. Вот у вас тут меню «Ленивые голубцы». Ну, это понятно. А что такое «Ленивые пельмени»? Ну, это суп-лапша с фрикадельками. Инспектор останавливает машину. И спрашивает: девушка, вы знак ограничения до 40 км в час видели? Блондинка говорит: видела? Но я думала, что это для лосей. Инспектор говорит: для каких лосей? Блондинка говорит: для тех лосей, которые на предыдущем знаке нарисованы. Блинка. Доктор, у меня ужасно потеют ноги. А вы знаете, что у обезьян ноги не потеют? А это как-то связано с отсутствием интеллекта у них и наличием интеллекта у нас? Абсолютно верно. Они еще не додумались выпускать и использовать обувь. Мальчик, научивший своих родителей, бабушку и дедушку пользоваться интернетом, уже 5 лет чувствует себя сиротой. Ну как? Удалось тебе 1 апреля кого-нибудь разыграть? Более чем. Жена не уехала к тёще. На работе не выплатили зарплату. Обещанная синоптиками солнечная погода оказалась промозглым дождем. Хорошо, что такой праздник только раз в году. 2 я бы не выдержал. После окончания концерта один из зрителей подходит к дирижеру и говорит: не хотел бы показаться ябедой, но барабанщик играл только тогда, когда вы смотрели на него и указывали пальцем. Доктор, я познакомилась с симпатичным, богатым, молодым человеком. Мы оба любим друг друга. Его и мои родители не против, чтобы мы поженились. Но я не вижу в этом никакой проблемы, уважаемая. Проблема в том, что я не знаю, как сказать об этом моему мужу. Подписываемся, кликаем на колокольчик.